осталось порой имен. Те, кто приняли смертный бой, стали просто землей, травой. Только грозная доблесть их поселилась в сердцах живых. Этот вечный огонь, нам завещанный одним, мы в груди храним. Мы новое поколение. Мы пионеры Беларуси. Мы дружная команда 5 класса средней школы номер 38. Помним и чтим подвиг наших дедов. Человек, оглянись и знай, без прошлого нет будущего. Наша настоящая особая дата. 70 лет освобождения Беларуси от немецко-фашистских захватчиков. Мы помним и чтим героев Великой Отечественной войны. Память о них не угасает в людских сердцах. Мы благодарны всем, кто, не жалея жизни, завоевал для нас мир. Спасибо! За жизнь и мирное небо! За детство и радость! За весну! За тишину! За теплый дом! За мир, в котором мы живем! Подвиг учит чистоте, солнце учит доброте, Пчелы в поле и в саду обучают нас труду. Птицы учат пению. Паучок терпению. В школе учат нас труду. уважайте доброту! Мы представители нового поколения. Будем создавать новую историю, в которой нет места боли и ужасам войны. Мы обещаем построить светлое будущее нашей Родины. Мы с уверенностью и надеждой смотрим в завтрашний день. Мы говорим наше нет. Войнам, битвам, насилию, разрушению. Мы говорим наше «да». Миру, спокойствию, любви и уважению. Зажги огонь в душе своей, огонь добра, любви, надежды. Зажги его, мой друг, скорее, иначе победят невежды. В извечной битве зла добра на стороне всегда огонь. И как бы ни сгущалась мгла, мы свет несем, мой друг, с тобой. Зажги его, чтоб он согрел забытых, брошенных и малых. Чтоб ярче всех всегда горел, тепла и света всем хватало. Зажги огонь в душе своей, твой путь нести, дарить, любить. Зажги огонь, мой друг, скорей, и пусть не смогут погасить. Мы живем в молодой стране, где нет места проклятой войне. Мы чтим память советских солдат, что на нас с фотографий глядят. Этот взгляд словно вышел